и комсомольские движения по всей стране. За этими движениями стоит великая история воспитания. Борисов Иван Васильевич. Судьи набирают по аплодисменту. Гений человечества Владимир Ильич Ленин заложил основу нашего государства и наших великих побед. Это он провел индустриализацию страны, доноров. Это он провел всеобщий обуч. Благодаря этому за 20 лет до войны были воспитаны маршалы Советской Великой Победы и Советского Союза. Это знаменательный день, товарищи. Мы благодарим Владимира Ильича Ленина за то, что он создал в свое время нашу республику. Благодаря этому наша республика шагнула вперед семимильными шагами. Благодаря этому наша республика получила свое развитие. Благодаря этому мы сейчас работаем и процветаем. Уважаемые товарищи, к сожалению, сегодня такой ненастный день, неожиданно, да, в такое время. Я помню, в советское время, 22 апреля, вот именно здесь, у подножия к памятнику Ленина, нас, советских школьников, принимали пионеры именно вот здесь, буквально на площади Ленина. Постоянно помню, что всегда были солнечные, ясные дни. На самом деле, сегодня все прогрессивное человечество во всем мире отмечает и будет отмечать 155-летие со дня рождения великого Ленина. Мы не должны забывать, что международное коммунистическое, рабочее, левое движение всех стран, всех континентов, они свято помнят штут Ленина, его роль и заслуги в истории всего человечества. На самом деле, если посмотреть на гениальные личности всей истории человечества, не только мы, коммунисты, признаем, что именно выдающаяся личность Владимира Ильича Ленина, она настолько масштабна, что его признают вообще человеком истории, человеком всего тысячелетия. Никакой другой правитель, никакой другой полководец, диктатор, политический деятель всех времен народов, всей истории человечества не внес такие огромнейшие изменения в мире. Потому что, как мы все прекрасно знаем, благодаря партии большевиков, во главе которой стоял Владимир Ильич Ленин, совершила Октябрьскую революцию в России, после чего весь мир начал леветь. Создались социалистические государства, государства народной демократии во всем мире. И даже капиталистические страны были вынуждены давать большие права своим рабочим и трудящимся. Ввели 8-часовой рабочий день. Были признаны наравне с мужчинами права женщин, дали избирательные права. И это все благодаря великому октябрю, во главе которого стоял, конечно, Владимир Ильич Ленин. Во-первых, чтобы живым остаться, чтобы республика дальше развивалась, нам надо думать о подрастающем поколении, чтобы они выросли достойные нас. Вторая задача, которую я от вас прошу, чтобы мы молодежь еще дальше учили. Вот сейчас Романов в Росковой партии ведет идеологическую работу среди секретарей партийных организаций. А мы должны идти в трудовые коллективы, в школы, по месту жительства, чтобы наших людей учить, как жить. Александр Невский и Дмитрий Донской.
Иван Грозный и Петр I, Александр Суворов и Михаил Кутузов, Александр Пушкин и Лев Толстой были выдающимися личностями своего времени и навсегда остались в памяти благодарных потомков. Но и в этом славном ряду имя Ленина занимает особое место. Являясь символом выдающихся побед и героических свершений, он и сегодня зовет к борьбе за власть трудового народа. Руководством Ленина и большевиков свершилась Великая Октябрьская социалистическая революция. Вечером того же дня в Петрограде, в Смольном, начал работу Второй Всероссийский съезд Советов. Избрано новое правительство, Совет народных комиссаров во главе с Владимиром Лениным. Первый декрет Второго съезда Советов, декрет о мире. В 2 часа ночи 26 октября принят декрет о земле. 2 ноября Декларация прав народов России, равенство и суверенность. 23 ноября декрет об уничтожении сословий и гражданских чинов, провозгласивший юридическое равенство всех граждан России. Эти декреты отражали дух новой государственной политики, основы нового социалистического государства, рабочих и крестьян. Государства, подобных которому не было в истории человечества. Диктатура пролетариата вовсе не в том только, чтобы свергнуть буржуазию или свергнуть помещиков. Это бывало во всех революциях. Наша диктатура пролетариата преследует обеспечение порядка, дисциплины, производительности труда, учета и контроля пролетарской советской власти, которая более прочна, более тверда, чем прежде. Владимир Ильич Ленин. Диктатура пролетариата. Грозные слова, рожденные октябрем 17-го. Именно эта диктатура дала возможность строить новое государство в интересах большинства трудящихся. Небывалые цели развития, социальные гарантии, право на труд, бесплатное здравоохранение и образование, бесплатное жилье, небывалое развитие науки и культуры, обеспечение безопасности Советской Республики. Это и есть диктатура пролетариата, проводимая в жизни советами всех уровней. Что такое советская власть? Что заключается души этой новой власти, которой не хотят или не могут творять еще большинство стран? Душность ее, привлекающие к себе рабочих, каждой страны все больше и больше, состоит в том, что прежде государством управляли как олигархи, богатые и капиталисты, а теперь первый раз управляют государством. Притом в массовом числе как раз те классы, которые капитализм угнетал. Первый раз в мире власть государства построена у нас, в России, таким образом, что только рабочие, только трудящиеся крестьяне, исключая эксплуататоров, составляют массовые организации советы, и эти советы привязаны вся государственная власть. Вы хорошо знаете, что у нас есть много недостатков в организации советской власти. Советская власть не придерживается мало. Она не имеет сегодня сразу от недостатков прошлого, от безграмотности, от некультурности, от значения дикой войны, от значения количества капитализма, но зато она дает возможность переходить к социализму, она дает возможность подняться тем, кому угнетали, и дали власть все больше и больше в свои руки, до управления государством, до управления хозяйством, до управления производством. Советская власть есть путь к социализму, рожденный массами трудящихся, и потому верный, и потому непобедимый. Говорит. Представлять себе всемирную историю, идущей гладко и аккуратно вперед, без гигантских иногда скачков назад, не диалектично, не научно, теоретически неверно. А потом оптимистично и уверенно добавлял. Не надо самообманывать. Надо иметь мужество глядеть прямо в лицо неприкрашенной горькой правды. Надо измерить целиком до дна всю ту пропасть поражения, расчленения, порабощения, унижения, в которую нас теперь толкнули. Чем яснее мы поймем это, тем более твердой, закаленной, стальной сделается наша воля к освобождению, наше стремление подняться снова от порабощения к самостоятельности, наша непреклонная решимость добиться во что бы то ни стало того, чтобы Русь перестала быть убогой и бессильной, и чтобы она стала в полном смысле слова могучей и обильной.
Российской Федерации, от имени Якутского райкома КПРФ, от имени Виктора Николаевича Губарева и от себя лично поздравить вас 155-й годовщина со дня рождения Владимира Ильича Ленина. Бүгін Тавастар Боты, бүгін бейі ұлы кейбі, Яма Бенин, Большевика Тетребек, Теретті Сойылық Тауып, Владимир Ленин, 105 ағын білетебек. Бүгін Егнеға бітін ләқден, Бақталақытын, Зүгірер бітін білінеміз. Ұлы Ленинға бақалбыт бейіз ағылақтар ұмырауы. Кені бар болған бейге республика ләқпет, кені бар болған бейге Нигерия ләқпет. Бүгін Дияқтауы Басқы Большевиктар бұтын Сақыр республикатын тәребет Максим Алмасовы, Платон Юнисове, Исида Бараховы, Степан Васильевы, Степан Ожаковы, он әкелі Тавастарын. Ұлы Ленин, оны кені Большевика атпеді. Bütün Россия bilen kapıdan onu sanırdı. Üye doğru, ırak anlatması olardı. İndiki ulu kırılırdı oldu. Bugün bilgiye sevip, yine yerler çıktı. Belin yoksu var, onu tutanlar. Ulu seçipit, Lenin, Sılas, bütün bile Türk diyen bölüm var. Уважаемые товарищи, дорогие друзья, сегодня исполняется 155 лет со дня рождения основателя большевистской партии и Советского Союза, интернационалиста, гениального мыслителя и революционера, созидателя Владимира Ильича Ленина. Он оказал колоссальное влияние на ход истории человечества. Его жизнь – пример самоотверженной борьбы за интересы трудящихся, равенство и дружбу народов. Владимир Ильич Ленин и его соратники буквально спасли Россию. Они восстановили единство распавшейся страны и в невиданно короткий срок превратили ее в мощное государство. Идеями и делами Ленина создавался фундамент всех будущих свершений, индустриализации и культурной революции, победы советского народа в Великой Отечественной войне, первого полета человека в космос, мирного использования атомной энергии. Жгучая актуальность ленинского учения в современном мире неизменно вызывает восторг одних и ненависть других. Товарищи, сегодня Россия оказалась на крайне опасном рубеже. Натовская военщина руками бандеровцев националистов ведет войну на уничтожение нашей Родины. В это время идейное наследие ленинского, сталинской модернизации приобретает особую значимость. Российские коммунисты и дальше будут решительно противостоять антикоммунизму, антисоветизму и русофобии. Знание ленинской правды остается путеводной звездой для всех борцов за социализм. Дело Ленина – главная надежда трудящихся России и всего мира. Улу Сталина! Улы! Арка! Улу Ленина! Улы! Арка! Улу коммунизма! Улы! Айхал! Торжественное собрание общественности города Якутска, посвященное 155-летию со дня рождения Владимира Ильича Ленина, считать открытым. Звучит интернационал. Днем коммунистической партии Российской Федерации прошу всех встать. Исполняет сводный хор Якутского горкома КПРФ. Весь мир
Сводный хор Якутского городского комитета КПРФ. Спасибо. Товарищи, соблюдая добрые традиции, мы сегодня в честь 155-летия со дня рождения Владимира Ильича Ленина принимаем пополнение юных ленинцев. Это наши октябрята и пионеры. Разрешите для проведения торжественного приема слово предоставить Макаровой Нине, члену Якутского райкома комсомола, советнику директора школы номер 26 города Якутска. Один за всех и все за одного. Наша цель. Учиться и еще учиться. Наши стихи. За море синевольный, за 100 земель и верст. Раздайся песня, молния, про пионерский слет. А ну-ка труби пионерам отряда, погромче труби, как на сбор, чтоб где бы не были наши ребята, услышали юности гор. Бей барабан веселей, играйте трубы звонче, горит сегодня во дворце торжественно костер. У пионерского костра сегодня вся республика, и песня пионерская над родиной слышна. Пионерский галстук рвется алой птицей в голубое небо завтрашнего дня. Знаменем отчизны малая частица, солнечной дорогой он зовет меня. Мы растем с каждым годом мужая, впереди ждут большие дела. Как семья наша школа большая нам великое детство дала. Славу школе поет, звездам ее унесет. Школа в веках будет жить и яркой звездой светить. Наша песня. Свети кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочих. Близится эра светлых годов, клич пионера всегда будь готов. Клич пионера всегда будь готов. Мирка, к борьбе за светлое будущее нашей Родины будьте готовы. Всегда готовы. Уважать, помнить великие дела старшего поколения, будьте готовы. Всегда готовы. Забудь, пионеры держат путь. Мы отважные ребята, потому что октябрята. Как стальные герои, шли свою партию построить. Мы отважные ребята, потому что октябрята. Но те, кто любит труд, октябрята не забудут. Мы правдивые ребята, потому что октябрята. Мы ни в чем, мы друзей не подведем. Мы веселые ребята, потому что октябрята. Наши 15 лет делим поровну на всех. Первый, да, Эльвира. Нам звездочки вручили с портретом Ильича. Звезды пятиконечной глядит на малышей. Заботливый, сердечный, великий друг детей. Теперь мы октябрята, мы много знать должны. Счастливые ребята родной своей страны. И с книжками мы дружили, и дело нам знакомо. Пускай расскажут мамы, как помогали дома. Октябрят, любая минута дорога. В нашем светлом классе путинки найдете. Кипит работа
родную любят, отчизну октябрята. Все. Мы веселые ребята, мы ребята октябрята. Так назвали нас не зря, в честь победы октября. Подождите, друзья и мамы, подрастем и вам вместо роз принесем самой лучшей из этих звезд. Так, все поем 3-4. Чей портрет мы видим дома в светлой комнате своей, чье лицо нам знакомо, кто был чужой друг теперь. Это Ленин дорогой, это Ленин наш родной, это Ленин дорогой, это Ленин наш родной. Кто был добрый и веселый, кто детей всегда любил, кто открыл повсюду школы. Это Ленин дорогой, это Ленин наш родной, это Ленин дорогой, это Ленин наш родной. Чей портрет Мы видим дома в светлой комнате своей, чье лицо нам всем знакомо, кто был лучший друг детей. Это Ленин дорогой, это Ленин наш родной, это Ленин дорогой, это Ленин наш родной. Это Ленин. Дорогой, это Ленин наш родной, это Ленин дорогой, это Ленин наш родной. Объединению детей в октябрятские, пионерские, комсомольские движения по всей стране. За этими движениями стоит великая история воспитания многих поколений героев и тружеников. Возлагая большие надежды, коммунисты всей страны видят в молодом поколении созидателей новых, смелых и полезных идей. И сегодня каждый из вас даст клятву октябренка и пионера. Вы, делая первые шаги, должны знать, что нет ничего дороже вашей Родины, родной семьи, земли, добрых друзей, товарищей, которых вам с малых лет нужно уважать и беречь, а родную землю защищать. Сейчас торжественный, для каждого немного таинственный и, конечно, волнующий момент. Отряды, равнясь, смирно. Октябренок – это маленький, смелый первооткрыватель. Он готов идти по новым дорогам и узнавать много нового, справляться с трудностями, участвовать в приключениях. Его жизнь полна интересных встреч, добрых дел и открытий. Наступает ответственная минута произнесения торжественного обещания октября. Право зачитать клятву октябрят и пионеров предоставляется отличнице школы номер 21 города Якутска, второму секретарю Якутского райкома Ленинского комсомола Софье Анциферовой. Мы вступаем в ряды октябрят. Перед своими товарищами торжественно обещаем. Перед своими товарищами торжественно обещаем. Быть верным наследником традиций. Учиться прилежно на совесть. Не оставлять в беде товарищей. Беречь традиции и культуры своего народа. Беречь традиции и культуру своего народа. Быть честными и справедливыми. Быть честными и справедливыми. Расти патриотом России. Расти патриотом России. Ребята, мы вас поздравляем! Очень надеемся, что вы всегда с гордостью будете носить октябрятский значок и всегда выполнять правила октябрят, чтобы в будущем заслужить право стать пионерами. Слово «пионер» появилось давно.
Пионер значит первый. Пионер должен быть правдивым, а для этого есть честное пионерское слово. Все знают, если пионер дал честное пионерское слово, значит он всегда говорит правду. Честное пионерское слово дается перед строем отряда, перед лицом своих товарищей в тот день, когда принимают в пионеры. Это слово и называется торжественное обещание. Оно обязательно для всех и для всех одинаково. Внимание! Вступающим в детскую пионерскую организацию имени Владимира Ильича Ленина города Якутска приготовиться к торжественному обещанию. К принятию обещания стоять смирно. Настоящим пионером, патриотом своей Родины. Строго выполнять Право вручить октябрятские значки, повязать пионерские галстуки предоставляется почетным гостям торжественного собрания. Дорогие ребята, ученики школы номер 26, запомните этот день, ребята, на всю жизнь. Именно сегодня очень большая юбилейная дата. 155 лет со дня рождения Владимира Ильича Ленина. Именно в этот торжественный день, в этом замечательном зале, в актовом зале Дома правительства номер 2, вы приняты в ряды октябрят и пионерий. Ребята, носите гордо это звание. Те обещания, которые вы сказали в своем торжественном обещании, запомните их, задумайтесь над смыслом этих слов, главная задача. Еще раз вас поздравляю с этим замечательным днем. Предоставляется первому секретарю Якутского горкома КПРФ, депутату Якутской городской думы Васильеву Аяну Ильичу. Сегодня, 22 апреля 2025 года, все прогрессивное человечество, все борцы за социальную справедливость и социализм отмечают 155 лет со дня рождения величайшего революционера и мыслителя, гениального продолжателя дела Карла Маркса и Фридриха Энгельса, основателя Российской коммунистической партии и советского государства, вождя мирового пролетариата Владимира Ильича Ленина. Вся деятельность Ленина была великим подвигом ради освобождения трудящихся от угнетения и насилия, ради преображения общества на началах справедливости и гуманизма, равенства и созидания. Когда в семье Ульяновых родился Володя, Маркс и Энгельс были еще живы. Их манифест коммунистической партии уже был не только написан, но и широко распространен в рабочем движении. С юных лет он формировался как убежденный сторонник марксистского учения о преобразовании мира, был искренним патриотом своей страны, которого страстная революционность сочеталась с глубокой убежденностью.
Семейное воспитание сыграло немалую роль в его становлении как будущего вождя русского революционного движения. Владимир Ульянов питал царившие в их семье свободолюбие, жажду знаний и стремление к справедливости. Став на путь профессионального революционера, Ленин первым из российских марксистов поставил задачу созидания партии рабочего класса в России и возглавил борьбу за ее осуществление. В 1895 году, объединив марксистские кружки Петербурга, Владимир Ульянов первым в стране создал союз партий. Честь заслуга Ленина перед рабочим классом является создание первой в мире пролетарской партии нового типа – партии большевиков. Благодаря ленинской воле партия коммунистов стала высшей формой революционной организации, авангардом борьбы за социализм. Стержнем ленинского учения о пролетарской партии и условием ее сплоченности выступают идеи демократического централизма, сознательной дисциплины и примиримости к оппортунизму. Партия рабочего класса тесно связана с трудящимися массами, поддерживает принципы коллективного руководства и создает условия для активности рядовых членов. Далее. Главным результатом научных усилий, политических свершений и героического подвижничества Ленина, его всемирной исторической заслугой стало осуществление первой в мире победоносной социалистической революции. В-шестых, обеспечив переход социализма из теории в практику, Ленин доказал жизнеспособность и плодотворность коммунистических идей. Вместе с партией большевиков он обеспечил строительство прочного фундамента первого в истории социалистического государства. В-седьмых, Ленин был последовательным и глубоко убежденным интернационалистом, не допускавшим никаких уступок национализму и шовинизму. Он был убежден, что рабочий класс и его авангард в лице коммунистической партии смогут повести за собой трудящиеся страны и вдохновят на борьбу другие народы, только освобождаясь от националистических предрассудков, выступая единым фронтом против капитала и его слуг. Подтверждением верности интернациональных идей Ленина стало создание Союза Советских Социалистических Республик. Объединившись в равноправную семью, народы нашей страны достойно ответили на серьезные угрозы и вызовы. Под руководством большевиков они разгромили интервентов Антанты и их белогвардейских прислужников, осуществили индустриализацию, коллективизацию, культурную революцию, победили в Великой Отечественной войне, восстановили страну в короткие сроки. Идеями и делами Ленина создавался фундамент всех будущих свершений страны Советов, ее научного и культурного взлета, лидерство в космической гонке и мирном использовании атома, защиты Отечества от хищнических поползновений НАТО. Великие достижения на пути строительства социализма по праву стали предметом гордости нашего народа на все времена. Интернационализм большевистской партии позволил ей стать маяком для угнетенных масс всей земли. По инициативе Ленина в 1919 году был создан коммунистический интернационал. Благодаря ему сформулированы программные основы, стратегические и тактические принципы международного коммунистического движения. Под влиянием великого Петра и ленинских идей компартии пришли к власти в Восточной Европе, Китае, Монголии, Вьетнаме и на Кубе. Национально-освободительная борьба народов, опиравшихся на поддержку СССР, привела к крушению колониальной системы. Наша республика, Якутская ССР, рождена великим Антоном. И у ее истоков создания и становления стояли Ленин и Сталин. Образование советских автономных республик – это результат торжества ленинской национальной политики, претворенной в жизнь коммунистической партии и советским государством. Огромную роль в революционной объединении народов Якутии в подготовке ряда крупнейших деятелей Новой Якутии Максима Амосова, Платона Аюнского, Исидора Барахова, Степана Ржакова, Степана Васильева и других сыграли полицейные, верные большевики-ленинцы. Емельян Ярославский, Серго Орджоникидзе, Григорий Петровский. В Якутии хорошо известен текст ответной приветственной телеграммы Ленина, направленной в адрес президиума Второй
беспартийной конференции «Длинноты всей Чурабча» в апреле 1921 года. В ней Максим Кирович Амосов отмечал: «Товарищ Ленин поручил мне передать вашей конференции свое приветствие. Товарищ Ленин выражает надежду, что раскрепощенные от царистского угнетения, освобождающиеся от кабалы районов якутские трудящиеся массы пробудятся и с помощью русских рабочих и крестьян выйдут на путь полного укрепления власти самих трудящихся». Телеграмма Ленина стала путеводной звездой на встречах, митингах и собраниях трудящихся. Еще при жизни Ленина и под его руководством на необъятных просторах Якутии начался коренной революционный переворот в промышленности, в сельском хозяйстве и культуре советского государства. И благодарные потомки никогда не забудут имени создателя и первого в мире государства рабочих и крестьян Владимира Ильича Ленина. Величие ленинского наследия неоднократно отмечено выдающимися государственными и политическими деятелями мирового масштаба, представителями науки и культуры. Вот хотел бы привести буквально несколько цитат. Махатма Ганди, он был идеологом национального освободительного движения Индии. Его слова: «Идеал, которому посвятили себя такие титаны духа, как Ленин, не может быть бесплодным. Благородный пример его самоотверженности, который будет прославлен в веках, сделает этот идеал еще более возвышенным и прекрасным». А ученый-физик, Нобелевский лауреат Альберт Эйнштейн говорит: «Я уважаю в Ленина человека, который с полным самоотвержением отдал все свои силы осуществлению социальной справедливости. Люди, подобные ему, являются хранителями и обновителями совести человечества». Французский писатель Роман Ролан в 1924 году, после того, как узнал о смерти Ленина, написал такие строки: «Я не разделял идей Ленина и русского большевизма, но именно потому, что я слишком индивидуалист и слишком идеалист, чтобы присоединиться к марксистскому кредо и его материалистическому фатализму. Я придаю огромное значение великим личностям и горячо восторгаюсь личностью Ленина. Я не знаю более могучей индивидуальности в современной Европе. Его воля так глубоко взбороздила хаотический океан дряблого человечества, что еще долго свет не исчезнет в волнах. И отныне корабль наперекор бурям устремляется на всех парусах вперед к новому миру. Никогда еще после Наполеона европейская история не знала такой стальной воли. Никогда еще со своих героических времен европейские религии не знали апостола столь несокрушимой веры. И главное, никогда еще человеческая деятельность не выдвигала вождя, учителя, людей столь чуждого каких-либо личных интересов. Его духовный облик еще при жизни запечатлелся в сердцах людей и останется нетленными в веках». Вот такие слова произносили известные всему миру деятели. Товарищи, более 100 лет имя Ленина является путеводной звездой для всех, кто отказывается мириться с несправедливостью. Своими жизненными свершениями он показал пример новым поколениям бойцов Коммунистического фронта. Его труды, идеи и теоретические инновации остаются фундаментом, без которого невозможно построение социалистического будущего для людей труда. Владимир Ильич Ленин и сегодня помогает коммунистам оценить основные тенденции мирового развития, определять стратегию и тактику в борьбе за победу социализма. Базируясь на фундаменте марксистско-ленинских идей, КПРФ ведет борьбу за право народа нашей страны вновь идти путем социалистического созидания. Мы, российские коммунисты, наследники Ленина и продолжатели его великого дела. Только путь социализма спасителен для России в условиях обострения всеобщего кризиса капитализма и роста межимпериалистических противоречий. Для сохранения своего господства правящие круги капиталистических стран все больше готовы развязывать войны, стравливать народы, брать в союзники религиозных экстремистов и возрождать фашизм. Как и 100 лет назад, единственной жизнеспособной и плодотворной альтернативой капиталистическому варварству является научный коммунизм. Буржуазия всех стран пытается обладать марксистско-ленинской идеей и их последователей.
в США принят закон о преподавании в школах учебного курса об опасности коммунизма. Запреты на создание коммунистических организаций и демонстрацию их символики действуют на Украине, в странах Прибалтики, Грузии, на Филиппинах, Индонезии. Запрещены деятельность коммунистических партий Казахстана, Узбекистана. Репрессиям подвергаются коммунисты Турции, Израиля и ряда других стран. Задача коммунистов – твердо и последовательно разоблачать антикоммунистические выпады и инсинуации. Ленин – это гений, показавший путь выхода из капиталистического тупика. Ленин – это настоящее и будущее России. Великая и светлая надежда для всего мира. Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить. Спасибо. Товарищи, знаменательные этапы мы традиционно чествуем наших уважаемых и заслуженных коммунистов, отмечая их весомый вклад в дело борьбы за возрождение социализма и народовластия, вознаменование 80-летия Великой Победы советского народа над фашизмом, за большой вклад в социально-экономическое развитие и послевоенное восстановление нашей Родины, за воспитание будущих поколений победителей, разрешили наградить юбилейными медалями 80 лет Великой Победы и почетными грамотами Центрального комитета КПРФ наших ветеранов-коммунистов, участников Великой Отечественной войны, тружеников тыла и тех, кто продолжает славные традиции борьбы за справедливость и социализм. Награждают юбилейной медалью 80 лет Великой Победы, ознаменования 80-летия Великой Победы советского народа над фашизмом, за большой вклад в социально-экономическое развитие и послевоенное восстановление нашей Родины, а также воспитание будущего поколения победителей, второй секретарь Якутского райкома КПРФ Вячеслав Семенович Куличкин и первый секретарь Якутского горкома КПРФ Аян Васильев. Награждаются Павлов Кирилл Егорович, ветеран коммунистической партии, участник Великой Отечественной войны, почетный гражданин Республики Саха-Якутия. Мы обязательно перед ночью навестим, буквально накануне Дня Великой Победы, и вручим эту награду. Яковлев Петр Константинович, ветеран коммунистической партии, участник Великой Отечественной войны, почетный гражданин Республики Саха-Якутия. Также обязательно навестим накануне Дня Великой Победы. Кондратьева Анна Ивановна, ветеран коммунистической партии, заслуженный экономист Российской Федерации, почетный гражданин Усть-Алганского облуса. Юбилейной медалью награждается Чусовская Кристина Ивановна, отличник образования Республики Саха-Якутия, кавалер с знаком отличия гражданская доблесть и за вклад в развитие молодежной политики города Якутска. Васильев Серафим Павлович, ветеран коммунистической партии, почетный гражданин Сунтарского улуса. Ветеран коммунистической партии, ветеран НКВД.
Дальше слово для выступления предоставляется секретарю Якутского райкома КПРФ, народному депутату Республики Саха-Якутия Иннокентию Ивановичу Романову. Пожалуйста. Действительно, Владимир Ленин – это человек, который впервые в мире осуществил на деле учение Маркса Энгельса и развил это учение и претворил его в жизнь. Причем сделано это было в условиях, которые, как говорится, с точки зрения марксизма не должны были случиться. Имеется в виду, что Ленин, развивая учение Маркса Энгельса, заявил о том, что революция может произойти не в самых развитых странах, как думали Маркс и Энгельс, а революция произойдет в одном из слабом звене, в нескольких странах, или даже в одной из наиболее слабой стране капитализма. И я так думаю, Владимир Ленин с молодых лет вообще думал о том, что такой страной, скорее всего, будет Российская империя. Не зря он с молодых лет, вы знаете, не только увлекся марксизмом, но и последовательно претворял в жизнь идеи Маркса Энгельса. Но прежде всего, вы знаете, он создатель коммунистической партии, партии большевиков. Это уже было сказано в докладе. Действительно, он тоже. Вот мы посмотрели ролик, фильм, да, в котором действительно Владимиру Ленину принадлежит первенство очень многих социальных идей, которые осуществлены были в нашей стране. Ну вот в том числе Владимир Ленин, как первопроходец, он стоял у истоков создания действительно рабочей социал-демократической партии России. Причем сразу же Ленин начал борьбу с оппортунистами. Вообще он вел борьбу сначала с народниками, с легальными марксистами, затем перешел вот на оппортунистов, меньшевиков и многих других. Так? Далее Ленину принадлежит тоже первенство в том, что он заявил, вообще-то Маркс Энгельс об этом намекали, но он первым, можно сказать, заявил о том, что революция может быть осуществиться только в союзе рабочего класса с крестьянством, ну, с беднейшим крестьянством прежде всего. Вот это тоже идея Владимира Ленина. Так? Вот он увидел в ходе первой революции, он увидел такую форму, в будущем форма государства, как советы. Советы, которые, в общем-то, действительно первыми, можно сказать, совет уполномоченных депутатов был создан, значит, в Иваново-Вознесенске, так, восставшими рабочими. Он сначала, ну, все считали, что советы рабочих уполномоченных и так далее, это орган с руководством стачками, демонстрациями, забастовками и так далее. А Владимир Ленин увидел это, мы увидели это в ролике, что это наиболее демократическая форма создания нового государства. Далее надо отметить, что Владимир Ленин, да, он разработал теорию империализма, да. Если при Марксе Энгельсе еще развивался конкурентный капитализм, то на время Владимира Ленина и его соратников выпала эпоха империализма, это эпоха монополистического капитализма. Это уже конец фактически конкурентного капитализма. Ну, как определил Ленин, это высшая и последняя стадия капитализма. В принципе, капитализм находится на этой стадии до сих пор. Уже 100 лет с лишним прошло, но идея Ленина вот насчет, что эта стадия последняя, высшая и последняя, она остается верной. Далее говорил Ленин, между прочим, что от империализма, если идти вперед, то можно идти только к социализму. А если шарахаться в стороны и, как говорится, делать шаги назад, то это будет та же Америка, это будет та же Европа, та же Япония и другие вот эти вот так называемые передовые демократические страны. Они мечутся сейчас в поисках выхода из тупика, в который зашла вот эта вот капиталистическая социально-экономическая формация. То, что Ленин действительно осуществил впервые социальную революцию, социалистическую революцию в нашей стране, это тоже было достижение впервые в мире, об этом сейчас только что говорили, и фильм был об этом, да. Впервые было создано государство, в многонациональной стране создано государство федеративного типа. И вот Ленин вообще говорил, что и большевизм,
и наш Советский Союз и так далее, это образец в определенной мере для всех стран мира, особенно многонациональных. Так, ну и многое другое, о чем очень хорошо повествовалось в фильме, в ролике, да, мы впервые, может быть, даже для себя, как говорится, уяснили, что действительно, кажется, до Ленина, до Советского Союза вот этих социальных гарантий вообще не было в мире. И впервые в Советском Союзе, значит, вот произошел вот этот прорыв. Вот. Поэтому, вот, исходя из этого, скорее всего, все выдающиеся люди современности и жившие при Владимире Ленине и после него, они отзываются именно вот об этих социальных достижениях Советского Союза, о новом строе, который приносит людям, ну, действительно благо, дает справедливое развитие, дает счастье, конечно. Седова, слова Матусовского, подмосковные вечера. Не слышны в саду даже шорохи, все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера, если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Вечно движется и не движется вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Которого любила, про кого письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем свет, и кольцо на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И кольцо на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туман над рекой. Приходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Приходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Милые мои друзья, мы с вами знакомы аж 52 года. Поэтому для своих друзей исполняется очень известная песня «Майский вальс» для ветеранов труда, для идей войны. Все для вас. С 45-го года так ждал тебя синий туман. Народа Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад.
старой зеленой прогорной российский город. Помните, тот слушающий и поющий каждый май. Видите, русского сегодня